Здравствуйте! Здравствуйте! Чем занимаетесь? Беседую. На какие темы? Ну, в общем-то, темы одинаковые. А вы откуда? Я сам из Сибири, из Омска. Из Омска. Понятно. Ну, у россиян спрашиваю сразу: вы нормальный человек или Волоч? Это такой определяющий вопрос, просто. Да. да. И, тогда я... дальше, и тогда дальше понятно, какой разговор идет. Я, ну, скорее я и волоч. Очень жаль. Кому как я и сволочь. Очень жаль. Да кому как? Да кому как? А, ну всем нормальным людям очень жаль, что есть а их много что, нормальных. Что есть, вот, да, вот, много, что есть такие вот. лочи, вот и благодаря которым мы происходят вот эта вот агрессия, военные действия, убийства населения. Так сказали? А сколько их в России? Нормальных? В России не знаю, я не имел в виду только Россию. В России, к сожалению, не очень много. Ну, зависит от региона очень сильно. Да? А в каком регионе больше? Ну, в Дагестане и так далее. В, наци... в национальных регионах. Да, вам ну, этого не расскажут. Ну, я вот тоже в чат ролик сижу. Мне, во-первых, Дагестан никогда не попадается. Потому... Ну да, потому что вы из России. Как это связано? Думаете, чат-рулетка как-то фильтрует, что ли? Нет. Вы какую сейчас страну поставили? Украина. Представляете, в Дагестан в России? Он вам не попадется. Нет, мне больше попадается Россия, чем Украина. Вот людей. Не знаю. Вот я поставил Россию, и мне попадается Россия. Ну, девяносто процентов случаев. Нет, а мне попадается больше тоже Россия, а Украина там. Ну когда как? Бывает вообще подряд идет одна Россия. А хотя стоит Украина, не знаю, с чем это связано. Мало людей у вас в чату наверное, сидит. Угу. Времена угу. такие. А, так чем вы оправдываете СВО? Ой, это такой вопрос. Ну вы же знаете, что Россия признала Л ЛДНР. Был такой? Да. А на ЛДНР напала Украина. Было такое? Нет. Как нет? А вы их не ну, так, так же, как и да, только наоборот. Ну как наоборот? Вот, ä, развернуто можете ответить? Могу. Только немножко другое вам расскажу. Что даже юридически то, что вы сказали, является, вот, по-украински говорят, никчемным. Не знаю, какое русское слово употребить, несостоятельным, поскольку даже тот договор, который Россия присла, признала э, вот эти вот псевдореспублики угу. и подписала с ними бумагу о защите там и так далее, то он вступил в силу только 25 числа. А вы напали на Украину раньше? подождите. Откуда вы знаете, когда это все? А вы отключ, открываете договор, и там прям написано, что вступает в момент с момента обмена э, ратификациями. А ратификацию вы отключаете, смотрите в интернете у себя же на российских ресурсах, и написано произошла 25 числа. То есть вы на это ссылаетесь? Я я, не, я говорю, что даже это, даже это является никчемным. Ну, Допустим, вот сейчас это как бы считается территорией России, и вы нападаете на территорию России, правильно? Я вам только что сказал. Это нет, было нет. до принятия э этих вот республик. Это территория России. России. Считается, правильно, нет, сейчас, сейчас уже считается. На, мом... на, момент, на момент, когда вы широкомасштабно напали на Украину, не считалось. А вот подожди, подожди мы день-один, что бы это изменило? Юридически хотя бы это изменило то, что, ну, что вы могли бы хотя бы хоть как-то это оправдывать. Хотя, хотя все равно это ничего вам не дало. Но, но, кажется, но, но самое смешное, что даже это сделано через жопу. Ну, допустим, Про это сделано как сделано. Да, по российской Прошу, традиции. Там, день, там, сутки разница. По российской традиции, как это сделано через жопу, как все само нападение через Нет, жопу. Давайте не обобщать. Вот, пожалуйста, только не обобщать. Почему? Ну, потому что это глупо. Почему? Вот брать какой-то конкретный пример и растягивать на всю Россию. Я вам дальше примел пример. Как все нападение было сделано через жопу. Слав, слава Богу, что так. Слава Богу, что вы такие, не знаю, тупые, что ли. Через какую жопу, подождите? Через российскую. А как, что вы, как, так? как вы зашли в Украину и как вас оттуда выбили? Нахрен? Че, отовсюду выбили? Нет, да? еще не отовсюду. А еще не отовсюду. Да. А из Крыма это тоже еще? И, из Крыма еще не выбили, еще с Донецкой и Луганской еще области. 8 лет вот еще. Вот 8 лет ваши еще. В, в Крыму, и, в Крыму и, еще и, никто и, не пытался. И, Когда с, это с Крыма и... еще даже никто не пытался. А почему? Потому что Украина, как нормальная цивилизованная страна, хотела решить это мирным путем. Да что? Вы, а почему в Донбассе пытались, а в Крыму не пытались? Господи, прошло 9 лет. И продолжаются одни и те же тупые до невозможности вопросы. Я уже думал, я в, в чат рулетки столько времени не был, да. А вот сейчас, ну, сейчас я и... зашел, и я просто в шоке от этого. Я только в этом году стал в чат влятку заходить да, и спрашивать. Так я вот в шоке, что прошло 9 лет, куча международных документов, куча юридических документов, уже, а, уже, и, уже, эти уже документы все, все признали, это? проживали по 220 раз, и вы говорите опять, почему Украина не захищала. Закри... Не, не, не не, защищала, Но, не давайте, защищала Крым, я понимаю, вы не хотите рассказывать? ссылки. Да, да, да Что тут не хотеть рассказывать? Потому что не было у нас на тот момент силы, которой можно было противопоставить России в Крыму. Потому что российский контингент в Крыму был большой, потому что еще а до В Донбассе половины, небольшой. Потому что а в Донбассе не был большой. Я потому помню. что до Донбасса прошло какое-то время, за которое мы хоть как-то сумели сгруппироваться. Не, ну это выглядит как вот... да, глупость, это просто оправдывание какой-то своей беспомощности. Да, вот, вот, была без... вот... в Крыму была беспомощность, точно. Вы правильно говорите, я ничего, нет, ни... нет, ничего Крыму. Я не говорю. А вообще вот в... реально в... была военная беспомощность в Крыму и не решились э, сопротивляться, чтобы не погибла куча людей и мирных и не мирных, потому что исход был в принципе понятен. Плюс Кстати, да, это логично беспомощность. Да, а на он... тот момент Россия, типа, братский народ, так называемый, воспользовался слабостью Украины и воткнул нож в спину. Это Россия виновата, да? А кто еще? Ну, может быть, инопланетяне или рептилоиды. Mm -hmm. Блин, ну так все представляете, У меня даже аргументов нету. Я ну, понимаю, в суть. Но у меня нет аргументов. Не удивительно. Вы же из России. Не то, что удивительно, нет. я там могу додумать. Там. Просто я не понимаю и не знаю, что сказать. Но я понимаю, о чем вы говорите. Да. Но это, это не аргумент. Про собачек-то говорят, все понимают, но не просится. До свидания.